Добрий ранок, шановні телеглядачі. Літо це час музики. Музика лунає звідки тільки можна. Це і паби, це і ресторани, це вулиця, пляжі. Тому ми не могли не, не оминути могли цю тему і запросили до нас в гості засновника школи етнічних барабанів Олександра Максима. Добрий ранок. Доброе утро. Дуже рада, що до нас завітали, і ви завітали не одні. Чесно кажучи, я дуже здивувалась, тому що коли я вас запрошувала, мені сказали, це будуть барабани. От, і ви, в принципі, їх принесли. Але на додачу Очисна. ви з собою ще взяли а, дивні інструменти. Наприклад, я з ними ще ніколи не стикалась. Я mm -hmm. хочу, щоб ви нас познайомили, тому що, наприклад, оці мені нагадують такі шкарпетки. <рес> шкарпетки. Ну, насправді, це Изначально даже не музыкальный инструмент, это челноки от старинных э, ткацких станков. Но mm -hmm. как ни странно, хотя почему странно, творческий подход, он как бы границ не терпит, на них тоже можно играть. Ну вот где-то вот таким вот образом. <звы> <звы> похоже, сдавалось. Похоже, да, похоже на латиноамериканский клавей. Угу. Принципиально, там тоже две палочки, которые держат основ, основу ри, ритма угу. латиноамериканского. Что-то похожее. Далее. Вот. Дальше. Дальше, вот это, в принципе, зачастую встречается, наверное, в Африке, в Латинской Америке тоже. Это рейнмейкер. Сделан он. Значит, шум воды. Да. Создаем дождь. Сделан он, по-моему, из бузины, вот именно этот инструмент. А садись, но голки как-то это просто... Как вариант, вы знаете, в наше время уже могли использовать просто зубочистки. Ясно, дабы проще было. Ясно, ясно. Вот. А вот этот инструмент называется кабаса. Он тоже из Африки. Угу. И, собственно, это тыква, на которую просто одета еще вот такая вот штучечка. А она в середине, она пуста Да. В середине А что, можно, например, тут десь вырезать дырочку, засыпать, скажем, туда... Ну как вариант. Каминчики, как рис, можно, можно, <laughs> можно, можно, собственно, так и используется. Да, ну и все остальные инструменты, это вот аналоги шейкеров. Угу. Такие вот, которые поддерживают Ритм. мелкие там, так. еле угадывающийся такой грув, ощущение угу. ритма, ощущение танцевальности. Это просто для эффектов, скажем так, инструмент. Есть, вот нагаду, больше похож на да, шум воды. воды так. Ручеек. Дуже гарно, дуже гарно. Я вот такой себе взяла до дома. Да, это схоже, чему схоже на инструмент, яким отгоняют злых духов. очень близко. я бы себе до дома по сути, подобный способ мышления, это еще из, из нашей, ну, как бы, из нашего подсознания, из, из корней развития человечества ну, шаманизм, он как, как культурная такая наследственная штука по mm -hmm. всему миру одинаково разрастался, буквально во всех культурах, что в Африке, что в Латинской Америке, что вот на наших землях, он в любом случае был. Дивлячись на вас, я могу сказать, что вы шаман музыки. У вас музычного света. Да. Музычного света. Да. да. А как вы взагалі пришли до того, что вы начали заниматься этническими инструментами? Какой ваш профиль за музычную школу? В принципе, я изначально барабанщик. Ну mm -hmm. ударная установка, отделение пришли, я отделение да. заканчивал, да, и играл в биг бенде какое-то время в коллективах разнообразных mm -hmm. на ударной установке. Но потом вот как-то перкуссия, она тоже интересна по своему, по потому что ну ударная установка это определенный набор звуков в любом случае, но он несколько ограничен. Да, можно изощряться как угодно, но тем не менее. А перкуссия она очень разнообразна, то есть просто. А за каким принципом строится игра на барабанах? Я. Да. Что нужно для того, чтобы научиться играть? Скорее. Так, так. Ну давайте я вкратце, может быть, покажу. Давай. Чуть-чуть сыграю, а потом на эту тему тоже. можно меня С удовольствием. Добро. Конечно. с первого раза я не думаю, что я так заиграю, как вы. ну вот это в принципе арабский барабан дарбука или думбек. он очень важный. я его поднимала перед эфиром, очень да да есть такой момент. ну у него металлическая основа, керамика в принципе изначально. не знаешь, что вы не из керамики из металла. изначально да даже без металла делали просто керамические, то есть обжигалась глина, хорошо натягивалась кожа, кожа натягивалась рыбья такая, чтобы она была тоненькая ну, и, не, не шкира. Это це уже не шкира, да, и в этом, в общем-то, есть свои плюсы. Она, по крайней мере, не, не реагирует на погодные там условия, mm -hmm. а на сырость, на влагу. Так с чего начинать играть? Вот, если я взяла в руки первую дарвуку, например, mm -hmm. я хочу научиться играть. <coughs> с чего, что мне нужно знать, с чего мне начать? Ну, смотрите, как бы во многих музыкальных школах, учебных заведениях музыкальных начинают с того, что начинают учить нотную грамоту. их тут немае, в принципе. Нотной грамоты? Есть, есть, я. есть конечно. Да, вопрос, ну, на мой взгляд, в другом. Как бы, ну, ребенок или там человек, который там, ну, в свое время осознанно решил, что хочу научиться, он приходит, например, в учебное заведение, начинает заниматься вот такими вещами и понимает, что что-то вот как-то аж ну, на лоб не налазит. Ну, тяжело, неинтересно, непонятно, как это связано с музыкой, вся вот эта теория. Вот. Поэтому, ну, я в моей школе, я... Иду с другой стороны. Мы садимся, начинаем играть. Минимальные какие-то тезисы, что ли, на которые нужно облакачиваться. Я рассказываю. Мы начинаем играть, и потом уже, когда у человека появляется какой-то опыт свой, угу. игры, вот тогда уже это можно как-то по чуть-чуть там Барабанный Барабаны вот колоть. Это про что вы сейчас говорите? Барабанный кола, кола, Джем. Да, это вот близкие понятия. Угу. Ну, это это вот отсюда я имею в виду. Что, что на самом деле важно mm -hmm. для того, чтобы играть на барабане? Ну, это ощущение ритма. Это музыка, это все равно это вещь, Причем которая развивается научиться. во времени. Да, этому можно научиться. Я считаю, в принципе, глубоко убежден, что каждый человек может играть на музыкальных инструментах, и у него есть чувство ритма. Другое mm -hmm. дело вот... Ну, как бы есть какие-то предустановки очень часто у людей, Там, через например, себя медведь на ухо, на ухо наступил, какой медведь, на какое из ух, <laughs> на правое или левое, ну, неправда же. Кто чаще играет на барабанах, женщины или мужчины? Судя по моему и... опыту, как бы, по-честному 50 на 50, да. А что имеет значение размер э, наших рук? Ладошек? Конечно. То, чем больше, тем легче. Но играть. нет, не принципиально. Ну, каждый в любом случае приспосабливается как-то по-своему. Угу. Нюансы, они будут очень индивидуальны. А вообще не человека... ручки, как же ж им играть? Ну, прекрасно. Точно так же. Бывает такое, еще, что человек, который на барабанах, отбивает себе ручки? что они аж... Поначалу бывает. Поначалу бывает. это бывает в связи с тем, что немножко не, как бы еще не поня... руки еще ну, как бы не стали. Постановка не, не, угу. не, не, не утряслась, скажем так. А уже... со временем, да, ты, ты, понимаешь, как, как это делать лучше и как наименее болезненно это делать. В общем-то, Где вы собираетесь получается. пограти, кроме закрытых помещений? Вы же собираетесь здесь на улице. Я знаю, что а... на Великой Житомирске на выходных на выходных вы ви там часто играете, я вас четez. Периодически, <с> периодически бывает и так, да. Но очень интересно встретиться с людьми, там, Може бути із других школ по пообщатися, поігратися, либо з людьми, которые учатся тим самостоятельно. Просто ну вот живе спілкування, тим болі музичне спілкування, оно как раз очень хорошо розвивається. Який найближчий фестиваль? От якщо просто зібратися, де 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 збереться вас величезна кількість людей, от, я э, собственна. с удовольствием хочу про это рассказать. У нас планируется такое мероприятие в рамках Трипильского кола Парад стихи 2012. Еще у нас был Олег Журавчик, который рассказывал про трепильское коло. Вот, вот с Олесем, в общем-то, мы вместе как бы задумали еще такую локацию Архаик Трансфест. Архаичные трансовые рисунки, ритмы. В данном случае это будет фестиваль обертонных и ударных древних инструментов. Вот, ну... Это понятное дело барабаны самых разнообразных культур, это варганы, э, дримбы там на украинском или и диджериду, например. О, да, они сейчас шаманские в бубны. Да. В ну то есть все, все, что вот похоже на что-то на нечто что трансного, что имеет свои корни в, в древности. Сейчас дуже действительно модно, это как тренд, угу. это играть на этнических инструментах. Я так помітила, потому что очень много людей купляют, спрашивают. вчаться? З чим це пов'язано? Це дуже цікаво. Як на вашу думку, чому люди до цього починають приходити? Від електронної музики вони починають приходити до етнічних інструментів. Бо я зустрічалася з таким. Попробую об'яснити з как бы, точки зріння, може бути, психології в некотором смислі. Смотрите, чоловік, ну, хомо сапіенс, да? Ми как бы, себе мислим, чоловік мислящий. Вот мы привыкли себя больше ощущать с мыслящим, нежели с человеком. Мыслящим мы, мы по жизни о чем-то думаем, о чем-то мыслим, что-то планируем, что-то вспоминаем, что-то решаем, что-то принимаем, какие-то ну, жизненные решения, выборы делаем и так далее. А вот это вот непрерывный процесс, он никогда не заканчивается. И вот в этом процессе мы всегда забываем, что мы ⁇ это человек, это ну, как бы нечто с животным началом связанное. Угу. В любом случае, есть тело, которое, у которого есть свои потребности. И вот в мыслительном процессе выпадает просто этот фактор. Мы как так. бы четко позиционируем себя с человеками, которые мыслят. И вот ни в коем случае не животные нет. Но Вы так не думаете. Я так не думаю. Потому что это тоже не маленький спектр нашей жизни. И если о нем забывать, просто начинает портиться здоровье. Так, и чему все-таки И Почему все-таки? Мысль человек последовательно всегда, то есть как бы логическая цепочка, она как-то выстраивается, да, и она имеет такое сквозное развитие. Барабанные рисунки — это, во-первых, ритм, но они периодичные, они постоянно повторяются, и здесь нет сквозного развития. Его можно привнести, но уже специально, как бы на начальных этапах, когда человек только начинает. Ой, у вас своя музыка. Да. Когда человек только начинает играть, когда для него это в новинку и и он еще как бы не научился ну, этим инструментально пользоваться, он попадает вот в такое некоторое пространство, которое заставляет его отключать сквозное мышление, и он попадает в новое какое-то свое внутреннее психологическое пространство, так называемый транс. Это, собственно, состояние, которое там, эзотерики называют остановкой внутреннего диалога, йоги, например, там, медитативная практика. Шаманы считали это, ну, так называемый, шаманский транс. Это все на ритм, на рівне души, на высоком да, на высоком. Да, вот в таких моментах очень сильно проявляется эмоциональная сфера человека. Ощущения эмоции, чувства. Вот, вот это. И зараз люди до всего идут, да. Да, голова, голова просто приостановилась, она как бы не, за, не занимает место. Это доброе носить физику. Это коли... Более чем доброе, да. Это, это просто вызывает ощущение творческого катарсиса. Потому что ты попадаешь в этот мир, ты начинаешь взаимодействовать э, совсем иначе с людьми. Это непрерывный живой процесс творчества. Если ты играешь не один, допустим, а с тобой играет 2, 3, 4, 5, там, 15 человек. Ты слушаешь, как звучит не твой только барабан, а все 15 там, все 50. Это стоит чем Это да, это, во-первых, как бы людей очень объединяет, потому что они находятся в одном угу. ритме, они вместе творят то, что то, что вот происходит здесь и сейчас. Это ну, очень раскрывает, это очень. Это потенциально прекрасно. Давайте да, мы с вами попробуем Это внушает просто Давайте. ощущение счастья. У вас с собой есть еще один. Mm -hmm. Предлагаете вместе? Да. Я, а почему нет? А да. я, правда, я не умею играть, поэтому... Хорошо, давайте... Я не уверена, что я хорошо играю. А я думаю, что Але Но вы мне покажите, как. Як, як. Смотрите, вот есть э, у барабана низкий звук в серединку, mm -hmm. есть высокий в край. Mm -hmm. Вот, чередуя их, можно как-то уже выстраивать мелодическую линию. Но для того, чтобы у нас получался ритм как-то все равно связано со временем. А время человек, ну, никак не может почувствовать, кроме как пританцовывая. То есть вот вот эти Еще. вот наши колебания, мы их как-то можем просчитать, там количество Доброе. колебаний, скорость этих колебаний и так далее. То есть нам нужно сначала немножко начать пританцовывать для себя. Давай, создать какое-нибудь ощущение грубо внутри. Це було Очень просто хороший чудово. Джем. Це було просто чудово. Я можу сказати, що я вже стала професійною музикою з гри на барабанах. Uh -huh. Дякую вам. Це я, дуже, я дуже сподіваюся, що ми зможемо побачити з вами на Трипільському колі, разом пограти, разом відчути атмосферу. І сподіваюся, що не останнього разу ви до нас завітали в студію і ми зробили такий собі музичний джем. — Дякую за те, що за те. Будь ласка, вам. ранкові побажання нашим телеканалом. Ранкові побажання? Так. приглашаю на Архаик Трансфест, на наше мероприятие. Приезжайте, в общем-то, по поучаствуйте в этих джемах, почувствуйте вот этот вот непрерывный поток творчества. Ну, что еще хочется сказать? Играйте на барабанах и будьте счастливы. Спасибо. Шуни, телеглядачи, такой музычный ранок. Я надеюсь, мы зарядили вас хорошей энергией, поэтому мы на этом не останавливаемся и продолжим наш ранковый эфир.